Народ оффроуда сегодня не будет. Будем пробовать ловить на отводной поводок. Посмотрим, что здесь по окуню. А почему отводной поводок? Да потому что, наверное, вот такой перепад погоды не особо хорошо сказывается на рыбе. Нет просто никаких эмоций, как я и говорил. Насколько рыбалка зависима от рыбы и поклевок. Кучу сменили приманок. Попробуем сегодня мы половить на весь арсенал, который у меня здесь присутствует. Но выберем мы только 4, которые я буду использовать. Не внушает доверия мне, конечно, этот мостик. Опа!